Люцифер ТВ. Не вставляй. Доброго всем времени суток! Вы в простом портале или просто в портале у камина вместе с нами. А сейчас мы послушаем очередной вопрос, который нам задаст Эллая. Сейчас в мире очень много появляется информации так называемого конспирологического толка. То есть много очень вбросов в масс-медиа, в средствах массовой информации о том, что Земля плоская, например, так называемые плоскоземельщики. Или теория полой планеты появляется. Какие-то разного рода вбросы по поводу того, что Землю захватили рептилоиды. Или какие-то комментарии, тайные причины описываются политических ситуаций, политических изменений, например. Вот как стоит относиться стремящимся, учащимся ученикам к подобному роду информации и как вообще ее имеет смысл анализировать? Ну, все достаточно просто, как кто-то где-то когда-то говорил, да, или правила существуют. Если ты хочешь что-то спрятать, да, положи предмет на самое видное место и при этом создая вокруг этого самого видного места некую ауру, да, к которому никто и не подойдет. Вот то же самое делают средства массовой информации. Особенно в последнее время они муссируют вот этот вопрос, связанный как раз вот с активностью QAnon, этой организации, которая образовалась в Америке с приходом, опять же, того же Трампа. И с другими организациями не суть. Но вот эти конспирологические организации, они как раз и поддерживали Трампа. Они говорили, что да, Трамп тот, который выступает против этих рептилоидов, которые захватили власть. И он конкретно вот эти QAnon-щики. Это целый набор фильмов вышел. Он он есть, и он в процессе президентства этого Трампа и набирал обороты, популярность. И Дэвид Айк, который до сих пор еще популярен в той же Англии, который выступает за слом этих 5G, потому что именно они, по его мнению, и провоцируют создание этого коронавируса. То есть это все возникло не просто так. Это все действительно имеет под собой основу, корни, но никто не понимает, где это основа и корни. И поскольку никто не понимает, а именно эти течения, эти направления, а это 4%, а это немало, то есть здравомыслящих людей, те, которые начинают думать здраво, пытаясь определенным образом вырваться из вот этого окружения матрицы, да, в которой они присутствуют, да, этой системы. То есть они уже начинают искать пути выхода. И есть вот эти некоторые отверстия, дырочки, да, и кроличьи норы, через которые они выходят, и для них, да, открывается новое понимание. Да, рептилоиды существуют. Дэвид Айк конкретно говорит, все они прибыли из созвездия дракона. Мы открываем эзотерическую астрологию, которая написана была еще, Дэвид Айк даже не родился в это время. Да. Мы ее читаем и видим, что да, действительно, созвездие дракона является очень близким, да, к тому созвездию, в которое входит наша Солнечная система. И именно с этого созвездия дракона оно является тем же самым, как кундалини, да, человеческое относится к человеческому эфирному телу. Такой аналог. Созвездие дракона. То есть эти энергии, которые выходят именно в созвездие дракона, третьелучевые, мы говорили, да, что кундалини это энергии третьелучевого плана, которые выходят из субстанциальной реальности, которые уже должны преобразоваться во второлучевые определенным образом. Перейти из чакрального состояния в энергоцентровое, это энергетические центры. И
Соответственно, вот эти энергии, которые вышли из драконьевых, они как раз и стали основой для проявления этих самых рептилоидов. Рептилоиды действительно реально существуют, но они существуют, ну, на уровне, скажем так, субстанциальной реальности. То есть они оттуда выходят, проникая сюда в человеческий энергетический, да, кокон, да, энергетическое существование через ту же самую кундалини, и уже здесь эти рептилоиды начинают превращаться в анунаков, так вот скажем. Анунаки — это уже некое второлучевое состояние рептилоида, и оно проходит в человеке. И если человек, или люч, да, пока что, личность находится в некой, да, только лишь переходной стадии развития своего личностного состояния, то, конечно же, эти рептилоиды, которые находятся, существуют в субстанциальной реальности, проявляются у него здесь, ну, в открытом виде, да, то есть они уже и на лице можно обнаружить, и в поведении, или еще в каких-то там действиях, и в разговорах. Они, рептилоиды, видны уже здесь. Но, понятно, их нету в том плане, в том понимании, как нужно относиться, ну, нормальному учащемуся. Это энергетика чистой воды, энергия, которая определяется или окрашивается особыми видами качества. И это качество исходит извне, из субстанциальности, и уже окрашивает здесь внешнее качество человека в те или иные, да, оттенки. Потом это качество переходит в некие формальные свои состояния и показывает, что тот или иной человек, да, действительно похож на рептилию. Да, он действительно похож на рептилоида. Рептилоиды существуют, несомненно. Но они существуют не в нашей реальности, они существуют в субстанциальной реальности. Там они проявлены, там они активны. Ну а поскольку, ну, каждый из тех, кого мы относим к конспирологам, они уже нашли вот эту вот кроличью нору, да, они уже проникли туда в субстанциальность, им уже открылись те знания, которые находятся там, но они еще пока путают эти знания с этой реальностью. И они вот эти знания переводят сюда и начинают, ну, объяснять всем, что да, действительно рептилоиды существуют. Да, они есть, но в параллельной нам вселенной. И они проявляются здесь как тени уже в каждой человеческой личности. Ну, что делают средства массовой информации? Они просто выставляют понимание рептилоида, то есть рисуют картинки этого рептилоида, ну, как они любят это делать в виде ящерицы, и говорят, ну, те совсем с ума сошли, ну, разве вы видели таких людей, которые похожи на этих ящериц? Их же нету таких, а эти придумывают, значит, это сумасшедшие, значит, на них обращать внимание не надо. Мы говорим о конспирологах. И в результате получается, что, опять же, средства массовой информации, выкладывая на самое видное место существования рептилоидов, ну, в своих тех или иных, да, статейках, которые, опять же, по заказу делается все тех же рептилоидов. Но, обремляя их теми или иными качествами, как бы, ну, ставить некую запретную часть, ну, границу, чтобы люди не могли проникнуть туда и понять истинную, действительную суть существования этих рептилоидов здесь, в нашей реальности. Они есть. Задача рептилоидов — превратиться в анунаков. Не больше. Анунаки превращаются, когда рептилоид, находящийся в личности человека, на эмоциональном его плане, это его план присутствия, эмоциональный план, именно на этом уровне, он начинает переходить на будхический план, то есть со второго на четвертый, за счет определенного рода практик и деятельности, как текущей, так, соответственно, окружения. Это у каждой личности свой отдельный путь превращения уже в нормальную второлучевую, да, сущность, которая, ну, опять же, многими конспирологами отвергается, говорит, что анунаки тоже плохие. Анунаки не плохие, анунаки как раз позитивные. И все понимают, что анунаки позитивные. И многие, да, вот, духовные наставники нынешнего времени, особенно тот, которого мы знаем как Данилов Игорь Михайлович, он аллатру проводит это, чисто воды анунак, который собрал вокруг себя девиц анунаков, причем явным образом показывает, что да, он анунаки, и они проповедуют непосредственно понятие аллатры, там, вот этого состояния души, лично. То есть они, ну, на примитивном уровне, но они рассказывают всю ту же невременную мудрость.
на примитивном, на легком таком, да, как детям раньше там азбуку, там букварь давали, они вот по букварю учились читать. Соответственно, и «АЛЛАТРА» — это тот же самый букварь для будущих учащихся. То есть сначала нужно хотя бы какие-то определенные принципы, да, выяснить, а потом уже переходить в понимание вневременной мудрости. Но анунаки, они как бы остались в том же состоянии, они погружаются дальше в эту «АЛЛАТРу», вместо того, чтобы выйти из нее и находить правильное учение вне временной мудрости. Они туда погружаются. Ну, это проблема, да, анунаков, поскольку они никем не ведомы. Вот мы рассказали о рептилоидах. Ну, полая Земля, понятное дело, субстанциальная реальность, это та параллельная вселенная. Мы уже выложили вот эти все физические законы или физические явления, которые не могут просто проявиться без существования вот этой параллельной вселенной, то есть, ну, другой вселенной. Никак. Ну, все физики понимают, что вся физика нынешняя построена на различного рода коэффициентах. Вот эти коэффициенты просто есть и существуют. И они как бы создают вот эту вот стабильность в нашей системе. Ну, скорость света 300 тысяч километров в секунду. Все, коэффициент четко известен, константа. И дальше никто же не уходит за эту константу. Никто не понимает, что все зависит от плотности темной материи. Чем плотнее темная материя в отдельном, да, участке пространства, тем скорость перемещения электрического тока или темной материи, или света, да, и свет движется в одну сторону, темная материя в другую сторону, соответственно, будет ниже, чем 300 тысяч километров в секунду. И гравитационные постоянные, там, электрические постоянные, куча всего. То есть это все то, что доказывает непосредственно существование субстанциальности. А где она может быть? Ну, в реалиях так называемой полой планеты. Только не той полой планеты, как кажется конспирологам, что да, где-то там внутри планеты есть полости, и в этих вот полостях есть воздух, и в этом воздухе там и люди живут, и Нет, это в других измерениях они присутствуют. На более низших вибрациях присутствует, опять же, личность. Она проникает туда, это функционирует. Потому что, то, что находится для тех низких вибраций, для наших вибраций, оно кажется плотным планом, вроде бы там, ну, чистой материи. Для более низковибрационных состояний это такое же состояние, как здесь мы присутствуем, в этом разряженном воздухе, да, ну, или в обычном воздухе, с кислородом, там, азотом и прочее. То есть реальность вполне существующая, полая планета. Плоская планета — это первый уровень существования полой планеты. Их там несколько уровней. Так вот, чтобы не выводить людей, существующих там, в некое понимание заблуждения, как оно на самом деле существует, или там функционирует внутри этой самой полой, как бы, планеты, да, или субстанциальной реальности. Вот первый уровень, он и в каждом уме каждой личности, которая присутствует там, представлен в виде плоской планеты. И этот первый уровень проникает сюда, и если человек вот уже имеет доступ к этой кроличьей норе, да, вот туда уже хоть один раз проник, то он уже будет понимать, что да, он будет находить кучу причин, чтобы доказать, что да, действительно, эта Земля плоская, как бы. Дэвид Айк, да, вот это 5G, действительно 5G, против которого конспирологи, да, выступают и говорят, что не дай бог, не надо, потому что он и создает вот это вот появление коронавируса. 5G, да, находится там, минус 5G, мы называем его, вот, состояние передач информации, которая используется в субстанциальной реальности. Там абсолютно такая жизнь, как и здесь происходит. Ну, только на уровне как бы восприятия, если ты фильм смотришь, то есть ты проникаешь туда, или как сон, да, то есть когда человек спит, он находится своим умом в субстанциальной реальности. Для него это просто сон. Но это сон, потому что еще человек как бы пребывает сознанием и здесь, и в этой реальности. Но когда он перемещается в субстанциальность полностью, то есть не теряет основу, базу своего физического тела, несомненно, здесь он уже четко переходит в тот мир, для него он становится абсолютно реальным, и там в этой реальности вся та цивилизация, которая сегодня только-только пробивается в этот мир, она там уже находится в полном, да, совершенном своем существовании. Там все совершенно, там абсолютно с помощью инопланетных технологий, там
выстроено все четко и нормально на третьем, на втором и на первом уровне. Сейчас мы уже говорим, что на первый уровень инопланетяне наконец-то проникли. И они уже начинают непосредственно влиять на вот эту нашу реальность, уже первого уровня нашего физического плана, да, существования людей. Они уже начинают влиять определенным образом. Хакерские атаки различные, там, строительство путинского дворца вот этого в Геленджике. Это там строится дворец. Здесь вынуждены его строить, потому что там вовсю он строится. И дворец строится Навальным. Это там в субстанциальности за Навальным идет охота, и там за Навальным идет там целая там, война, и он знает, что он будущий президент. Потому что Путин там в субстанциальности не катит, он там такая маленькая личность, а Навальный там крупная личность, там серьезная. Это Навального дворец. Почему Навальный так его красиво показал, как будто он там был и действительно знает? Потому что он там был и это все знает. Проникал в свою кроличью нору, в субстанциальности. Ну, он вообще сумасшедший такой вот товарищ, вот честно говоря, вот явный конспиролог, который скрывает свою конспирологическую основу, показывает, что да, действительно, все как бы в этом мире, но то, что он показывает и рассказывает, этого нету в этой реальности, это находится все в субстанции. И в там субстанции этот же Навальный, будучи там президентом, врагом Путина, там субстанции, которые Путин старается как можно больше сделать работы по вытеснению из субстанции энергии сюда, в наш мир, ну, для них инволюционирующий, для нас, для нашего мира эволюционирующий. Навальный наоборот, он работает на эволюцию там, на инволюцию, для инволюции здесь. То есть он проявление зла здесь и проявление добра там. Но поскольку здесь у нас все перевернуто с ног на голову, то он поэтому якобы вот это зло становится добром здесь. Это зло, реальное зло. И это не путинский дворец, это дворец Навального. Ну, мы там были, мы знаем. Мы в курсе, кто на самом деле владеет этим самым дворцом. Там владеет им Навальный, он знает прекрасно, как он устроен, из чего. Ну, не будет, да, тот персонаж, та личность, которая не имеет доступа вообще к реалиям, а туда проникнуть невозможно, мы же понимаем, да? В этот дворец там Навальный специально показал, сколько там кордонов, чтобы туда попасть. Не будет, да, тот, который не имеет допуска, рассказывать об этом. А у Навального этот допуск есть, значит, он действительно является хозяином этого дворца, он там его активно строит. Ну, а раз там идет эта работа, то здесь автоматически, на первом уровне, здесь автоматически эта работа тоже должна вестись. И она ведется, да, набраны те или иные менеджеры, которые на уровне автомата создают то, что уже создано. Якобы для Путина. Не для Путина, отнюдь. Путину дворец не нужен, мы тоже это знаем. А это нужно, понятно, кому нужен. Потом мы выясним, кому нужен этот дворец. Но на самом деле он существует в субстанциальности. И поэтому большинство вот этих вот проамериканских, да, вот этих демократических политиков, которые здесь проявлены, они четко ведут идею жизни в субстанциальности. Демократия там в субстанциальности присутствует. Здесь демократия могла бы, да, быть проявлена на определенный момент времени, когда действительно проецировалась субстанция сюда, в нашу реальность. Здесь совершенно иные принципы построения общества. Но они до сих пор, вот эти вот другие принципы, ломаются вот этой псевдо или там демократия, которая якобы американцами проводится, и проникает из субстанциальности и навязывается вот в наш мир, где они никакого будущего не имеют. То есть будущего у Навального нету. Мы это понимаем, да, владеющие образами будущего, которые у нас есть в нашем уме, а вождь будущее это знает, несомненно, этого будущего у Навального в этой реальности нет. Но в той реальности он точно будет президентом. И, возможно, там его будут все бояться. Вот так вот конспирология вмешивается вот в нашу реальность, и так замешивается, и так вот создается цельным единым комком, что люди просто не понимают, где правда, а где ложь, где действительность, где настоящее, а где не настоящее. Вот в таком плане. Поэтому ко всему нужно относиться через восприятие собственным сердцем.
Если есть сердце, а сердце должно быть в плане вот этого вот душевного, да, вот это состояния любви, и только вот в этом состоянии можно анализировать все, что приходит из средств массовой информации. И касающиеся конспирологических различных тем, там и 5G вместе с Дэвидом Айком, и вместе, конечно же, с этим вот провальным в нашей реальности господином Навальным.